Всем привет! Сегодня мы с вами будем вязать балаклаву из пряжи с петельками. Ну что ж, давайте приступать. Для этой балаклавы я буду использовать пряжу Alize Puffy, и нам понадобится 1,5 мотка. И для того, чтобы начать вязание, вот эту первую петлю нужно посередине обрезать, вот здесь. Можно разорвать или воспользоваться ножницами. И должно получиться вот так. Далее мы берем нашу нить и отсчитываем 30 петель. При этом кончик, который мы с вами оставили, должен быть с левой стороны. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая. И вот у меня 30-я петля. Я в это место поставлю маркер. Теперь вот у нас 30-я петля, а вот это 31-я. Я смотрю, чтобы они у нас не перекрутились, и в 30-ю ввожу 31-ю петлю. То есть мы сейчас с вами будем вязать вот в эту сторону. Далее вот у нас петля идет от клубка. Мы берем вот эту петельку, подкладываем и вытягиваем. Далее вот следующая петелька. Мы ее вводим в последующую петлю. Далее можно вот так все поправить, чтобы у нас примерно одно и то же натяжение было. Далее вот опять следующая петля. Мы ее вытягиваем и таким образом делаю до конца. И вот я завершила уже все 30 петель. Здесь у нас находится нить. Теперь мы берем и разворачиваем вязание на изнаночную сторону. Изнаночная сторона вот с такой полосочкой. Развернули и теперь соединяем начало и конец ряда. Вот таким образом, чтобы у нас теперь маркер находился с левой стороны, а нить от начала вязания с правой. Берем эту нить и продеваем ее в первую петлю и соединяем. И далее закрепим уже на изнаночной стороне. Я сниму маркер и переставлю его вот сюда, где у нас самая первая петля. Мы будем знать, что у нас здесь всегда начинается новый ряд. И теперь мы будем вязать по кругу. То есть точно так же, как мы делали до этого, только теперь вяжем в круговую. И вязание второго ряда завершила. Таким образом, нам нужно провязать примерно 9-10 рядов. Здесь можно примерить, посмотреть, хватает ли вам такой длины. И провязала полностью 9 рядов. Теперь я хочу снять маркер и переместить его повыше. То есть у нас вот здесь вот начинается ряд. Далее мы пока не провязываем. Сейчас мы будем делать отверстие для глаз. Для этого нам нужно будет закрыть 10 петель. Закрытие происходит следующим образом. Вот наша первая петля от самого начала ряда. Я ввожу сюда пальцы и вторую петлю протягиваю. Таким образом я закрыла первую петлю. Далее нужно закрыть следующую петлю. Закрыли 2. Вот таким образом. Теперь следующую петлю также протягиваю через вот эту. Закрыли 3-ю петлю. И вот последняя 10-я петля. Все, закрыли 10 петель. Далее, вот у нас идет нить от мотка. Я отсчитываю 10 петелек. Вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 и беру вот эту 11-ю петлю, ввожу ее вот в эту петельку. И у нас должно получиться вот так. Теперь довязываю ряд до конца, то есть до маркера. Просто вяжем по кругу. Довязала до маркера, вот у нас маркер начала ряда, последнюю петлю провязала вот сюда. И теперь нам нужно будет провязывать по вот этим петлям, которые мы с вами оставляли. Всего мне сейчас нужно будет провязать
3 ряда. Вот этот, который мы с вами сейчас связали, его не считаем, то есть дополнительно еще 3 ряда провязываем. Теперь по вот этим петлям также продолжаем вязать и вяжем таким образом по кругу. И вот здесь мы закончили вязание по набранным петлям. Теперь продолжаем по самому полотну вязать. У меня высота макушки получится 16 сантиметров. Если для вас это мало, тогда перед убавками провяжите не 3 ряда, а 4. И я уже завершаю вязание 3-го ряда, но у меня заканчивается нить. Поэтому берем нить от нового мотка, вот эти 2 кончика, и просто связываем вот эти 2 кончика узелком. Далее на изнаночной стороне мы их спрячем. И все, теперь продолжаем вязание. Довязываю ряд 3 до конца. Довязала 3-й ряд, и сейчас мы начнем формировать макушку и приступим к убавкам. Первый ряд мы будем провязывать следующим образом. Сначала мы будем делать убавку. Для этого я беру первую петлю от ряда и вторую петельку, накладываю первую на вторую, вот таким образом, и вытягиваю петлю от клубка. Мы сделали с вами первую убавку. Следующую петельку, 3-ю, я провязываю просто, без убавки. Далее опять делаем убавку. Берем одну петельку, далее вторую, накладываю первую на вторую, вот таким образом, и из этих 2 петель вытягиваю петлю от клубка. Сделали убавку. Следующую петлю провязываю просто, без убавки. Далее опять делаю убавку, накладываю одну петлю на вторую, вот таким образом, и вытягиваю петельку от клубка. Следующую провязываю просто. И продолжаю так до конца ряда. В конце этого ряда у нас должно получиться 20 петель. Первый ряд довязали, приступаем ко второму. Здесь мы будем делать до конца ряда только убавки. То есть каждый раз будем накладывать правую петельку на левую и провязывать их вместе. Таким образом довязываем до конца. У нас должно будет получиться уже 10 петель. Второй ряд завершили, и в 3-м ряду провязываем все петли с помощью убавки. И в конце 3-го ряда у нас останется 5 петель. И вот так у нас должно получиться. Завершили 3-й ряд. И теперь нам нужно будет обрезать несколько петель вот здесь посередине. Обрезаем осторожно, чтобы у нас именно обрезалось только посередине. И дальше ниточку просто обрезаем. Теперь берем вот эту нить и продеваем в каждую петлю, которая у нас осталась. Здесь у нас их всего 5. Далее нам нужно эту нить вывести на изнаночную сторону. Для того, чтобы закрепить вот эту нить от макушки на изнанке, выворачиваем балаклаву и вставляем нить в иголку с большим ушком. Теперь я подхватываю петельку и вот таким образом делаю узелок. Можно повторить еще несколько раз. Далее нить проводим через вот эти вот петли и обрезаем. Нить от начала вязания также закрепляем на изнаночной стороне. И на этом вязание самой балаклавы мы завершили. Теперь приступаем к ушам. Для того, чтобы начать вязать уши, вот эту вот первую петлю опять же посередине обрезаем. Теперь берем первую петельку и из нее вытягиваем вторую. Вот таким образом. Теперь берем вторую петлю и в нее продеваем
третью. Берем третью петлю и в нее продеваем четвертую. И всего так нужно повторить 15 раз. То есть это будет длина нашего уха. Если вы хотите подлиннее, тогда сделайте не 15, а 20 и так далее. И завершающая 15-я петля. Теперь вот эту петельку мы оставляем. Сюда можно повесить маркер. Это наше начало ряда. Или оставить так. Далее мы будем продевать наши петли через вот эти стенки. С одной стороны и с другой стороны. То есть вот эту петлю оставляем, а из вот этой вот петли вытягиваем петлю от клубка. Далее из второй также вытягиваем петлю. Из третьей. Если неудобно и у вас есть крючок, то можно воспользоваться крючком. Всего по этой стороне у нас должно получиться 15 петелек. И теперь заключительная. Далее я вот так поворачиваю вязание. Вот у нас нить от начала. И теперь мы будем набирать петли по вот этой стороне. То есть вводим пальцы вот сюда в первую петлю и вытягиваем нить от клубка. И с этой стороны у нас также должно получиться 15 петель. Все, дошли до петли с маркером. И теперь нам нужно просто провязать ряд по вот этим петлям получившимся. И вот здесь у нас получается вот такое расстояние отсюда. Можно крючком, можно также руками вытянуть дополнительную петлю для того, чтобы она у нас здесь закруглилась. И продолжаю уже дальше до конца ряда. Все, дошли до начала. И теперь вот с этой же последней петли мы начинаем закрытие. Закрывать мы будем точно так же, как на самой балаклаве. Берем вот эту петлю и следующую петлю вытягиваем из нее. И так продолжаем по кругу. И последняя. Теперь нам нужно вот эту нить от клубка, несколько петелек распустить, для того, чтобы мы смогли пришить. И обрезаем нить. Теперь вот эту нить, которую мы с вами обрезали, продеваем через петлю. И все, можно уже пришивать. Вот эту нить закрепляем точно так же, как мы это делали на самой балаклаве. И ухо я буду пришивать на уровне 7 сантиметров от макушки. То есть прикладываем сантиметр, 7 сантиметров это вот здесь. И параллельно нашему вырезу, вот конец нашего выреза, вот здесь начинаем пришивать. Для этого я подхватываю саму деталь изделия и деталь уха. Если нет иголки с большим ушком, то можно пришить обычными нитками. И дальше иголку вывожу на изнаночную сторону. Там нить закрепляем. Ну а на этом сегодня все. Если ролик вам понравился, то поддержите его лайком и комментарием. Всем пока!